Здравствуйте. Сейчас много заболевших людей коклюшем, не только детей, но и взрослые. Я в детстве несколько раз болел коклюшем. Кашель, все знают, при коклюше даже вдох трудно сделать, он кашель выворачивает, до рвоты кашляешь. Чтобы заснуть, из этого ничего не получается. И вот мать у меня работала на ферме. Вот. И там давали животным, ну, в частности, коровы, там, соль каменная. Ну, называли ее лизунец. То есть корова лижет и получает для нее этот необходимый химический элемент. И вот она кусочек откалывала этой соли и мне под язык давала. И я, значит, под языком держал эту соль. Образовалась во рту соленая среда. Обволакивала соленым и горло, и кашель начинал блокироваться. Благодаря этой соли я мог заснуть и поспать. Значит, это не метод лечения. Соль не лечит коклюш, но она помогает избавиться от кашля. Таким образом, можно как бы этот коклюш легче перенести. Но, значит, учитывая то, что сейчас соль такую найти можно только действительно на скотных дворах на ферме. Я сегодня заезжал, но склад, где она лежала, был закрыт и некому было дать. Там кусочек соли всегда могли бы дать. Но я уже в взрослом состоянии, когда был, мне уже было даже в районе 50, тоже однажды заболел, но это не коклюш был, это просто очень сильный простуда с сильным кашлем. И я брал пакетик, ну, тут возьмем вот чайный пакетик, разрезаем его, чтобы он, как говорится, поменьше стал. Так. Ну, я когда себе делал, это я просто в тряпочку заворачивал, делал такой сверточек и под язык клал. Так, насыпаем, берем соли в этот пакетик. Так. Значит, пакетик будет пропускать только влагу, уже соленую, но в живом виде соль выпускать не будет. Дальше зашиваем, чтобы не высыпалось, зашиваем. Соль не повредит ни диабетикам, ни, значит, в общем, никому. Так. А соляного диабета не существует. Так. Вот у нас образовался такой пакетик. Можно и меньше сделать. Так. И помещаем его под язык. Слюна его пропитает.
Он помещается, это примерно как у стоматолога под язык ватку кладут, вот, если даже более комфортно. Вот все, соль пошла. Так что пробуйте, здоровью не повредит, но вас избавит на какое-то время от кашля. На этом до свидания. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите комментарии.